сказал, все сгорело дотла. Больше в землю не бросите семя. Кто сказал, что земля умерла? Нет, она затаилась на время. Материнство не взять у земли, не отнять, как не вычерпать моря. Кто поверил, что землю сожгли? Нет, она почернела от горя, как разрезы траншей легли, и воронки, как раны, зияют, обнаженные нервы земли. Неземное страдание знает, она вынесет все, переждет. Не записывай землю в калеки. Кто сказал, что земля не поет, что она замолчала навеки? Нет, звенит она стоны глуша, из-за всех своих ран и задушен. Ведь земля — это наша душа, сапогами не вытоптать душу. Кто поверил, что землю сожгли? Нет, она затаилась на время. Вот твой билет, вот твой вагон, все в лучшем виде одному тебе дано. В цветном раю увидеть сон, трехвековое непрерывное кино. Все позади, уже сняты, и все отпечатки контрабанды не берем. Как херувин стерилен ты, а класс второй не высший класс, зато с бельем. Вот и сбывается все, что пророчится. Уходит поезд в небеса, счастливый путь. Ах, как нам хочется, как всем нам хочется не умереть, а именно уснуть. Земной перрон, не унывай и не кричи, для наших воплей он оглох. Один из нас поехал в рай, он встретит Бога там, ведь есть, наверное, Бог. Ты передай ему привет, а позабудешь, ничего, переживем. Осталось нам немного лет, мы пошустрим и, как положено, умрем. Вот и сбывается все, что пророчится. Уходит поезд в небеса, счастливый путь. Ах, как нам хочется, как всем нам хочется не умереть, а именно уснуть. Уйдут, как мы, в ничто без сна, и сыновья, и внуки внуков в трех веках. Не дай Господь, чтобы война, а то мы правнуков оставим в дураках. Разбудит вас какой-то тип и впустит в мир, где в прошлом войны вони рак, где побежден гонконгский грипп. На всем готовеньком ты счастлив ли, дурак? Вот и сбывается все, что пророчится. Уходит поезд в небеса, счастливый путь. Ах, как нам хочется, как всем нам хочется не умереть, а именно уснуть. Итак, прощай, звенит звонок, счастливый путь, храни тебя от всяких бед. А если там и вправду Бог, ты все же вспомни, передай ему привет.
завязал, я завязал. А курить бросил? Ёй, бля, ёбнуть! Латин, сука, тоже и тот, блядь, начал, блядь. Бросил, сука, хуй знает, полгода не курил. Опять начал курить. Давай. Блядь. Ёбнули, бля, вон вас. Вот? Когда? В понедельник, да, в понедельник. Ёбнули, все, Андрюха, есть закурить, блядь. Я говорю, нихуя не дам, блядь. Ушел, блядь, нихуя не дал. Сука, они в сумку залезли, блядь, сошли, блядь. Захожу, сидят, курят, бля, я говорю, что, ебаный в рот, и мои ЛД лежат, а, ебаный в рот, бля, пиздец. Вот курить сам, бля, вот с удовольствием бросил бы, блядь. Ну, чем я работаю? Хуй, вроде и хуйня такая, скажи себе, не курю, и все, блядь. А вот, самое главное, чтобы просто курить, надо не думать. Да на работе уже думаю, не буду курить, пойду что-нибудь там делаю, блядь. Вот ты лично не поверишь, блядь. Сам, блядь, вот не могу понять, когда чего опомнится. Уже, блядь, сигарета в зубах, все прикурено, блядь. Хуй знает, в процессе вот этого всего рука сама тянется. Да. Верю. О, Андрюш, у меня у самого, блядь, вот это. Даже вот в другой раз, ну, потом думаю, дома, да, чай, дома сижу там. Ну я что делаю? Нахуй, на балкон идти, нахуй. Не буду курить. Сам этого не буду, блядь, все. Давайте я. Тоже, видишь, блядь, диагноз. Да, вот. Знаю. Там уже, блядь, задумался. Покурите. Все, трус. Трус, блядь. А это что такое? Знаешь, я сейчас с тобой не был. Был бы. Это трус.